Всех жителей Славянска и других городов так призываем возвращаться в родные пенаты, в родной город и спокойно жить и не беспокоиться о том, что это может повториться. За месяц, конечно, многое еще не удалось, но тем не менее основные проблемы были решены. Вы помните, что не было света, не было здесь воды, канализации, не транспорта ничего не было, сегодня это все работает. И этот кошмар уже уходит в историю. Мы подготовились по всем городам к 1 сентября. Будут запущены все школы, за исключением одной школы в Николаевке, во всех городах. Начало учебного года начнется с 1 сентября за исключением тех городов, где еще сегодня происходят боевые действия или где нет полного контроля украинской власти. Также у нас восстанавливаются детские садики, и мы с 1 сентября практически также восстанавливаем все детские сады. Есть проблемы по восстановлению помещений и домов которые пострадали или полностью уничтожены. У нас таких ну, част из э, поврежденных полторы тысячи частных домов только в это наиболее разрушенный город, и из них 243 не подлежат реконструкции, то есть их нужно заново строить, и мы сейчас... На прошлой неделе вели переговоры как раз с жителями одного из самых пострадавших районов Семеновки и предложили нашу концепцию, я могу там чуть позже сказать о ней, по восстановлению. Также идет активная работа сейчас по оценке экспертной всех поврежденных зданий и вырабатывается механизм компенсации компенсации то ли в виде строительных материалов, то ли в виде денежных средств. И я надеюсь, что у нас на следующей неделе будет предложен уже механизм, чтобы пострадавшие жители получили от местного бюджета, от государства необходимую помощь для восстановления всего, что пострадало в время этих событий. Также многоэтажных домов из 614 у нас пострадало 240, из них 8 достаточно сильно. Сейчас ведутся также работы по оценке. Что касается нежилого фонда, еще идет, еще идет оценка экспертами. И мы надеемся, что на следующей неделе у нас будет полная картина, вот, уже осмеченная и то, что, наверное, вас будет интересовать, в стоимостном выражении, сколько ориентировочно необходимо будет привлечь их средств для восстановления Славянской и других городов.